Вот такой вот скрип издает моя подвеска. Уже где-то тысяч, наверное, 10, может даже 15. К дилерам приезжаю, машина уже все равно поездила, как бы. Они этого скрипа не слышат. Как бы вот, в принципе, и все, что хотел вам сказать. Вот ездил, машине год сегодня исполнился, сегодня 30 декабря. Отъездил я 78 тысяч. Проблем никаких не было с машиной, в принципе, вообще. Как бы такой нормальный бюджетный автомобиль, скажем так. Поэтому, ребят, всех с наступающим Новым годом. Будем ездить дальше, буду снимать дальше.